Лейком привезли машину Камри, заводилась и глохло. Отсоединил сигнализацию, Starline. Чуть панель не снял, не помогало, короче, все это. Все равно глохла машина. Вот решил, дай, думаю, здесь посмотрю. И нашел вот эту сигнализацию. Это от Пандоры сигнализация. Оказывается, здесь две сигнализации было. Даже проверять еще не стал, уверен 100% это из-за нее. Так что не за что.